А до нашої студії ми запросили ще одного новобранця Верховної Ради, але справді зіркового новобранця людину, яку справді вже впізнають на вулицях. Попри те, що ви відомим стали з балаклавою на обличчі Семен Семенченко, людина, яка почала свою кар'єру у Верховній Раді, як перший день що вам запам'яталося, що було незвично, що можливо вас здивувало, до чого ви не були підготовлені? в принципе, до всего был подготовлен. Хотелось бы, конечно, ходить на первое заседание, как, знаете, первый раз, первый класс, цветы, у девочек банты, у мальчиков там портфели. Но для нас, в общем-то, это будни, потому что такого праздничного я ничего, в общем-то, не ощущаю. Это такие же будни, как и до этого, такие же как будут завтра. Сейчас идет война, поэтому у нас, в общем-то, в час прессовываются часа два, то и три. И... Не был я готов к тому, что, в принципе, за многими улыбками скрываются разные комбинации, там петарды, шутихи, какие-то системы, когда разыгрываются политические там посты. То есть, можно на конкретных прикладах? Вот с вами, кто намагався, если были такие эпизоды, каким-то мужчинам домовиться, навести местки на майбутнє? были такие эпизоды? Нет, как раз таки с теми депутатами которые прошли от батальонов, особо никто договариваться не собирается. Потому что и это правильно. Потому что можно получить очень большие проблемы. Другое дело, что э, используются разные политические махинации, разного рода э, комбинации с двойным тройным дном. Но мы их сейчас аккуратно изучаем, чтобы впоследствии учитывать. А, ну, це війна точно така ж, як на фронті. А з іншими от, представниками батальйонів ми пам'ятаємо просто ту розмову, що у вас мав виникнути конфлікт на першому засіданні. Ніяких не було у вас. Ні, ну я підійшов э, к товарищу Менчуку, той спросив, як у нього діла. Ми розібралися і вияснили, що діла у нас практично одинакові. І Айдару і Донбасу необхідно захищати родину. У нас маса врагов вне України. А если у нас есть какие-то недоразумения, то надо их решать в нормальном порядке, потому что нас выбирали не для выяснения отношений. Ну, единственное, что могу сказать, что э, подраться э, комбаты могут в спортзале, потому что, в общем-то, некоторые уже пополнили после фронта, потому что питается один раз в день, очень мало времени, обмен веществ нарушается. Поэтому разве что только в спортзале. -то Вы как свою физическую форму Вы не Я поверну? поправился, э, я же говорю, один раз в день питаюсь, вечером в основном, иногда вообще не успеваю, поэтому обмен сейчас поехал. Но я сейчас мотаюсь между батареем Донбасс, который находится в Луганской области, и э, Верховной Радой. Поэтому я думаю, что скоро вернусь, вернусь назад к предыдущим своим габаритам. А от ви сказали про те, що в перший день ви якось тако... хотілось би, звісно, щоб час був мирний, щоб перше засідання Верховної Ради було святом, але ви цього свята не відчули. Насправді, якщо дивитися на телекартинку, для дуже багатьох депутатів це справді був урочистий момент. Все було, все було гаразд, були необхідна кількість посмішок на обличчях. Зрештою, обрали лише голову Верховної Ради, обрали прем'єр-міністра. Про до до ситуації в АТО взагалі не дійшли. От як ви вважаєте? Це це логічно, що можливо в перший день перше питання суто про війну треба говорити. І що потрібно в першу чергу для ради зараз е ухвалювати у зв'язку з ситуацією на сьогодні? Зараз необхідно всего, оприлітися з составом ключових комітетів. Я що <'язково> <зв> ключові <'язково> комітети це ті, які можуть принести нам найбільшу пользу в війні. я увидел большую разницу между Киевом и Луганском, между Киевом и Донецкой областью. Там война, здесь какой-то праздник бесконечный. Хотя в любой момент отмобилизованная группировка России может ударить. Наиболее важные комитеты сейчас это бюджетный, это комитет обороны и безопасности, международных отношений и это комитет по борьбе с коррупцией. Потому что это три вещи, которые могут спасти Украину. Международная помощь, прекращение коррупционных схем, или, во всяком случае, их минимизация очень резкая, и вопросы обороны и безопасности. Мы хотели, чтобы это было рассмотрено на первом заседании, но, к сожалению, мы такого от других фракций не получили такой, такой же взаимности. Теперь надеемся, что все-таки договоренности будут выполнены, и мы получим быстрые рычаги к вторнику, потому что идет война, и необходимо все просматривать через эту призму. Приходя уже до наступного нашего сюжета, я хочу у вас запитать: вас цикавлят какие-то министерские портфели, в частности, ну, зрозуміло, что, как если цикавлят, то силовые министерства. Uh, смотрите, uh, у нас uh, четкое понимание того, что команда подбирается под премьер-министра. У нас разные политические силы, и было бы, на наверное, неправильно ломать э, команду, которая верстается под конкретную программу. Мы готовы быть некой внутренней безопасностью, отслеживать коррупционные схемы, готовы помогать склеивать два блока, мегаблока, и готовы взять на себя развитие парламентаризма, координацию структур, контроль за выполнением законов и оперативное их принятие. В частности, нас интересует Комитет по безопасности и обороны, нас интересует э, Комитет по э, борьбе с коррупцией и ряд других комитетов почему потому что мы хотим продолжить там ту же самую деятельность которую вели до этого получив необходимые рычаги и я приглашаю всех военных депутатов всех участников ато собраться в комитете по безопасности и обороны это очень важно потому что времени у нас не так много Зі свого боку від телеканалу Зік хочу вам сказати, що ми, зокрема, проект погляд на тиждень завжди готові надавати вам майданчик для того, щоб висловлюватися про ці важливі події, які і рішення, які будуть приймати власне, військові депутати з приводу того, що відбувається на сході. Семен Семеншко був у нашій студії.